Как сейчас принимают украинцев за кордоном? Мы потеряли все работу, ездили в Польшу, ну, торговать. Очень плохо принимали, очень плохо. Ну, говорили курвы, русские. Сейчас Польша изменилась очень. Хотя так, конечно, не все люди. Над нашим домом две ракеты, когда пролетела, у меня дочка вся стала, ну, труситься, ночами не спать, и в Польшу уехала. И в Польше первые дни на метро она прям, прям падала. А, а эти жители подходили и все доброе, все доброе. И дети наши такие патриоты, перешли полностью на украинскую мову и пишут украинскую. Потом с Польши в Канаду улетела, и там они работают и их очень ценят, уважают, потому что у детей по два высших образования у наших, язык хорошо знают, ходят на митинги с флагами. Очень народ хороший,